Всем здорово, меня зовут Лида. Мы сегодня будем прыгать в Гриша моему. Это из такой высоты. Вот это мой Гриша. Значит, прыгай сначала Гриша. Прыгай. Ты на 50 метров. А теперь я. Отойди. Это будет очень опасно. Ой, я тоже, значит, я тоже на 50 метров, никто не получает подарок. Вторая часть будет.